Милоки, хорошие только перчатки. О, блядь. В общем, вот, линейка Interskol 12-вольтовая. Может кто-то сказать говно, но я с вами вообще полностью не согласен, короче. Цена-качество самое то, блядь. Ну, вот честно, вот взять просто вот этот вот чухонец Минимакс, он у меня уже хрен его знает сколько лет. Он светит криво, но работает просто. Он молотком у меня подрабатывает иногда еще на полставки. Потом вот сейчас недавно купил импакт, тоже классненький, болгарка, гравер у меня еще есть, фонарик и еще зарядник. Тоже все на 12 вольтовке, прям целая куча такая инструментов, классная. Аккумуляторы все подходят друг к другу. Блин, ну честно, прям инструмент вообще клевый.